Надо что-то делать. Надо что-то делать. Не правда ли знакомая ситуация? И действительно, один из самых важных навыков, которые приобрел человек в процессе своей эволюции, это умение разводить огонь и делать костер. Для любого костра нужны дрова. Если вы хотите делать просто пищевой костер, то вам серьезных дров не надо. Вообще, по функциональности костры бывают разных типов. Самый простой это и самый быстрый. Это вот для быстрого приготовления еды на привале. Для костров более серьезных уже нужно заготавливать толстые дрова. Это может быть костер на длинную стоянку. Ну, например, вы идете в водном походе и встали на дневку, так называемую, на несколько часов. Тогда уже надо заготавливать нормальные дрова. Ну и самый ответственный костер – это костер для ночевки. Потому что он должен быть сделан так, чтобы он горел хотя бы, по крайней мере, 4 часа без наблюдения. Вот эти вот мелкие еловые сухие ветки очень хороши для розжига. Собственно, поэтому я их собираю. Я их собираю со стоячих деревьев, потому что в таком случае они сухие. Если их собирать лежачие, то они будут мокрые. Когда сухая погода, вот эта мелкая еловая веточка, которую называют еще паутинка или порох даже, она лучшее средство для розжига костра. Прежде чем разводить костер, нужно обязательно подготовить место для костровища, для того, чтобы не устроить лесного пожара, самому не сгореть и лес не спалить. Значит, для этого можно использовать саперную лопатку. Значит, нужно снять весь растительный опад. В разных типах лесов это может быть совсем небольшой слой, а может быть довольно большой слой, вплоть до полуметра. Но если нет саперной лопатки, как у меня, то можно использовать просто ногу. Нужно расчистить зону такой величины, которой у вас предполагается костер, плюс еще сантиметров 10-15. Потому что от костра идет довольно сильное инфракрасное излучение, и опад может загореться даже не от огня, а просто от излучения. Какие же дрова вам выбрать для своего костра? Вот сухая осина. Замечательное дерево, которое очень хорошо загорается, дает очень жаркий огонь. Но некоторые костры с ней делать не очень удобно, потому что она редко бывает прямой. Но, в принципе, можно доработать. Значит, единственный недостаток осины заключается в том, что осина относится к группе стреляющих деревьев. Что это значит? Это значит, что в древесине внутри находятся воздушные поры, находятся слои менее плотные, чем окружающие слои. И когда эта древесина разогревается, там остатки пара, просто воздух, они нагреваются, расширяются и резко разрывают внешнюю древесину. Происходит как бы выстрел. И в такой момент горящий уголь может отлететь на вашу одежду, рюкзак, палатку, спальник. И вот ночевать у костра из осины нельзя. Отстреливают угольки от осины примерно до 5 метров. Вот ель. Тоже замечательное дерево. Оно горит не так жарко, как осина, но зато почти всегда ели прямоствольные. Поэтому из ели легко любой костер сложить. Сухая смолистая ель очень легко разгорается, ее очень легко поджечь. И, значит, идеальное дерево для костра. Но у ели, так же как и у пихты, есть та же самая проблема, что и у осины. Там нет воздушных слоев, но зато там есть смоляные каналы, так называемые. И смола разогревается, закипает, и тоже происходит выстрел. Соответственно, опять горящий уголь или даже иногда щепка летит и может попасть на ваши вещи. Ночевать у елового костра также нельзя. С березой другая проблема. Береза замечательное дерево. Как раз ночевать у березового костра можно, но у березы очень плотная кора. Кстати, бересту, кору березы, часто используют для того, чтобы развести огонь. В чем же проблема? Проблема в том, что плотная кора не дает, как правило, не дает высохнуть уже мертвому дереву. И найти сухую березу, не гнилую, очень трудно.
принципе, сухой гнилой березой тоже можно топить костер. Но там возникает другая проблема, связанная с тем, что он очень быстро прогорает. Какой бы толщины ни были бы бревна, этот костер ненадолго. У сухой березы верхушка будет без коры. Это бывает по разным причинам. Как правило, если она заболевает, дерево заболевает, и там заводятся какие-то древоточцы, то береза может, ее может ошкурить дятел. И тогда она может высохнуть нормально, без коры. Главное вскрыть кору. И тогда она высохнет без коры и будет вообще замечательным деревом для ночного костра. Вот сейчас пошел небольшой дождь. И я напоминаю о том, что лежащие на земле дрова собирать не имеет смысла. То есть, если уж совсем никаких дров нет, то придется прибегнуть. Но вообще горизонтально лежащее дерево, оно всегда мокрое. Вот даже такое большое дерево, толстое, все равно мокрое из-за того, что оно лежит горизонтально. Вот у таких больших деревьев, конечно, нижняя часть, как правило, будет сухой. Но пилить или рубить такой огромный ствол ради того, чтобы использовать только половину от него, не совсем имеет смысл с точки зрения трудозатрат, которые пойдут на этот процесс. Но из-за того, что пошел дождь, придется мне достать головной убор. Есть несколько способов заготовки дров для крупного костра нормального. Самый старый и самый классический – это с помощью топора. Значит, топоры бывают разные. Вот это довольно крупный. Но вот сейчас-то я убираю сучок, а потом мы будем рубить уже дерево. Заготовка дров с помощью топора, конечно, хороший способ, особенно согреться. Но для нашего костра я дрова заготавливал с помощью обычной большой ножовки. Костры бывают разные не только по функциональности, но и по тому, как они сложены. Хотя эти вещи, надо сказать, взаимосвязаны. Самый простой, самый распространенный костер по сложению, который называется, обычно называют пионерским, еще он называется шалаш. Это костер, когда бревна опираются друг на друга и стоят, так, почти стоят. Такой костер нужен для того, чтобы получить очень большую массу энергии тепловой. Как правило, он используется для просушки, когда вот люди совсем-совсем вымокли, им надо быстро просушить палатки, рюкзаки, спальные мешки, много вещей надо быстро просушить. Мы несколько раз его использовали не только в такой ситуации, но вот мы как-то шли в Новгородской на весенних каникулах, там у нас довольно большой маршрут был, а лед уже подтаял. И мой коллега упал под лед, в реку провалился, и искупался буквально с головой. А при этом мороз все-таки, градусов 10 тогда было. Что нам нужно было сделать? Пока он вылезал,
Пока, значит, он добирался назад до берега, мы уже успели сложить такой костер, и он даже не успел замерзнуть. Следующий костер называется «Звезда». Значит, он используется, это такой изначально индийский костер, он используется, когда люди спят, ночуют в таком сооружении типа чум. Сейчас это довольно много используется, просто покупают люди на компанию парашют большой и связывают слеги, надевают его сверху, дырка там уже есть, и получается такой современный чум. Значит, почему такой костер? Все очень просто. В середине разводится огонь. Ну, бревен, опять же, может быть больше. Значит, и горит потихонечку. Обычно сверху подвешивается котелок над ним. Вот, и там готовится пища. Потом люди ложатся спать. И каждый со своей стороны, когда костер немножко притухает, бревнышки подгорают, он их потихоньку подталкивает к середине. Таким образом, не особенно просыпаясь, так чуть-чуть просыпаешься, не вылезая из спального мешка, люди контролируют горение, чтобы все время было тепло. Следующий костер, который у нас будет, называется «Надья». Но для него нам нужно 4 колышка, за которыми я и пошел. Для того, чтобы сделать надью, нужно иметь 4 кола из растительных пород. Дерево обязательно живых. Для того, чтобы, потому что они не прогорают. То есть они прогорают, но сильно дольше. Вот сейчас мы их сделаем. В данном случае у нас в этом лесу есть лещина. Она из семейства березовых. И довольно плотное дерево, которое хорошо и долго будет держать нам костер наш. Поскольку эти коля мы будем забивать, то надо, чтобы одни концы были более плоские, чтобы легко было забивать, а другие концы будут затачиваться, чтобы легче входили в землю. Если в лесу нет лещины, то можно использовать любые другие породы деревьев. Может быть дуб, может быть ясень, может быть береза. Главное, чтобы это была не липа и не были хвойные, потому что в противном случае они сгорят быстрее, чем ваши дрова. Колышки у нас есть. Значит, для надья самый сложный, наверное, один из самых сложных костров по организации, но зато он самый лучший с точки зрения сна около такого костра. В самую лютую зиму можно всегда переночевать, если вы сделали надью. Сначала забивается 2 колышка. Все колышки служат опорой. После этого заготавливаются дрова. Значит, в чем заключается подготовка дров? В том, что одна сторона, то есть обе стороны противоположные, протесываются. А иногда, если много народу и есть силы, в бревнах даже выбираются желоба. Самыми лучшими дровами для надьи является сосна.
Вообще вот в этом лесу, к сожалению, сосны нет. Сосновые дрова, ну, неважно какой сосны, нашей, европейской или сибирской, которую еще называют кедром, хотя на самом деле она сосна. Вот. Почему? Потому что сосна очень хорошо загорается, очень ровно горит, и вот как раз сосна никогда не стреляет. Поэтому при сосновом костре главное во сне не сгореть от того самого инфракрасного излучения. У меня друзья однажды сделали надью. Зимой мороз был сильный, и легли слишком близко к ней, где-то метрах в 2. Они не загорелись. Они получили термические ожоги прямо через одежду, которая на них была. Вот, поэтому рядом с костром надо всегда помнить вот о таких вещах. Зачем эти плоскости, которые я строгаю? Зачем это протесывается? Между бревнами прокладываются прослойки либо из такой вот подгнившей щепы, либо из сухого мха или лишайников. То есть такой вот слой, который ложится между бревнами. Что это такое за слой? А это, собственно, слой, через который будет идти разжигание надьи. Иногда их даже так вот свешивают, чтобы легче было поджечь. Значит, при поджигании надьи самое важное, чтобы она разгорелась равномерно. Имеется в виду вот первый слой, в первую очередь. Значит, вот так вот. Вот, когда положено уже второе бревно, забиваются следующие колья. Колья нам нужны именно для того, чтобы надья держалась и не раскатывалась. Именно поэтому, помните, я говорил о том, что нужно, чтобы они были из живой лиственной породы. Именно потому, что они должны выдержать все время горения костра. Все время они должны не прогорать. Этих бревен вот мы сделали 3. Их может быть сколько угодно. И они могут быть намного более толстые. Чем они толще, чем их больше, тем дольше будет гореть костер. Значит, после того, как надья сложена, причем вся, вот она делается полностью вся. Вот у нас 3 бревна, может быть больше, да? Нижний слой, вот там, где у нас лежат щепки, там мох, в общем, разжигательная часть, он равномерно быстро поджигается со всех сторон. И тогда постепенно разгорается верхнее бревно, потом огонь постепенно забирается наверх. А самые верхние бревна, они просто по мере выгорания нижних опускаются вниз и тоже продолжают гореть. Самое большое достоинство надьи заключается в том, что это костер, за которым не надо следить. Ее довольно трудно собрать и равномерно поджечь, но больше она беспокойств не доставляет. Чисто пищевой костер, когда у вас есть вот либо кан, либо какой-то другой высокий котел, и особенно в случае, когда дефицит дров, но к нашей местности это не имеет большого отношения, а вот степные районы, полупустынные районы или наоборот районы тундры, там с дровами очень плохо, там дров фактически нет. И поэтому их надо экономить. Вот просто для того, чтобы приготовить еду, можно поставить котел на место, обложить его теми мелкими дровами, которые вы нашли.
поджечь их. Вот мы подожгли порох. Я думаю, что теперь понятно, почему его так называют. Вот. У меня есть друг азиат, который как раз вырос в Туркмении. Он считает это очень медитативным занятием, вот так вот все время сидеть, ломать веточки и подкладывать их в костер. Вот слышите, костер потрескивает. Это вот та самая стрельба, про которую я говорил. Но это вот маленькие тоненькие веточки. А вот представляете, как может выстрелить большое толстое бревно. Вот обратите внимание, вот с этой стороны уже появились пузырики. Значит, вода закипает. Еще чуть-чуть, и она будет кипеть. Ну и, наконец, самый распространенный костер, который называют таежный или лесной. Он делается из 3 или из 6 бревен. В зависимости, опять же, от времени, которое вы собираетесь около него провести. Он состоит из 2 бревен поменьше размером, по диаметру, и 1 бревна, наоборот, довольно толстого. Ну, вот когда он из 3 бревен состоит. Вот маленький разведенный костер, который мы сделали из костра такого чисто пищевого. Сначала разводится, потом кладутся 2 несущих бревна и 1 бревно основное горючее. Почему нижние бревна тоньше, а верхние толще? Все очень просто. Так же, как в надье, нижние бревна почти не горят или горят заметно медленнее. А, соответственно, верхнее бревно, оно горит в основном. Какие достоинства этого костра? Ну, во-первых, он тоже долгий, как надья. Ну, не как надья, чуть быстрее, он не так много бревен. Он очень экономичен. На нем, в принципе, очень удобно готовить. Вот на надье готовить вообще невозможно. Ну, только так вот высокий котелок к ней прислонить, можно чего-то сделать. Чтобы таежный костер меньше дымил, его особенно в начале следует подкормить воздухом. Делается это просто. На самом деле можно использовать любую плоскую вещь для того, чтобы дать побольше кислорода. И вот вы видите, да, сразу огромное количество огня. И дым почти исчез. Я говорил, что на таежном костре удобно готовить. Но вроде бы так непонятно. Ну, котел можно подвесить сверху, там, на палке, на тросике. А сковородку-то как ставить? Это все очень просто. Когда костер уже разгорелся, можно подойти, воткнуть топор и сдвинуть верхнее бревно на нужное расстояние. Вот уже вот, ну, можно сильнее отодвинуть. Вот уже сюда можно поставить и котелок. Была бы сковородка, мы могли поставить сковородку. И здесь это все моментально будет готово. Есть еще очень много разных типов костров. Например, мы с вами не говорили про колодец, который используется в печах. У каждого народа есть какие-то свои способы разведения костров, сохранения тепла,
топки. Например, наши северные народы разводят костер в консервной банке, потому что у них дров нормальных нет, и они отапливают свои чумы с помощью высушенного лишайника ягеля. Это такие совсем-совсем тоненькие паутинки. Но тепло-то нужно зимой, зима там очень суровая. А я желаю нашим зрителям того, что желали герои Джека Лондона, когда кто-то из спутников отправлялся в дальнюю дорогу, чтобы собаки их не сдали и спички их не отсырели.